Вот у нас сейчас Nissan Wingrove в владении. Случилась неприятность, начали стучать суппорта. По неровностям едешь, и такой стук неприятный, аж бесил. Но я это уже делаю второй раз. До этого Toyota Carina была то же самое. А тут же никак на вас. Пошел там, пару-тройку тысяч потратил, например, суппорта поставил новые и все. И решилась проблема очень просто. Чтобы сделать профилактику, конечно, разбираем, снимаем пальцы, смазываем все, смотрим, конечно, резиночки, колодочки, что как там, шлангочки. Как бы ревизия такая небольшая. Потом ставим вот такую пружинку, здесь вот так вот просверлили, сюда ее зацепили, и все, и оно сжимает, и этот стук пропадает. Но самое главное, вот я взял два вида пружинок, одни потолще, другие потоньше. Вот такие толстые, когда литье стоит, они не цепляют. А сейчас зима, штампы, например, эти толстые за штамп цепляют. И вот такие чуть-чуть потоньше взял, но одеваешь, прокручиваешь, никаких проблем нету. И все, буквально за 500 рублей проблема решилась, стук исчез. И была еще одна неприятность, недавно началась, прям не то, что прям мучила капитально. Начала втягивающая, вроде срабатывает, а стартер не крутит. Аж до 15-20 раз, короче, приходилось это проворачивать, это мучаешься, дрочишься, блин, аж бесило. Полазил в интернете туда-сюда, короче, даже не стал разбирать, просто там залез к стартеру, там вот эту, вот эту фигню, конечно, надо снять, короче, чтобы подлезть. Там, короче, фишки есть. И вот это буквально все, короче, пошевелил, фишки снял, одел, и все. Походу где-то контакт пропадал, и все. Буквально проблема исчезла. А как пахан говорит, блин, пока работает, не хрен лезть туда. Как поломается, так уже полезешь. Если кому-то поможет, то все хорошо будет.